Надію, ми з тобою давно не спілкувалися. Зрештою, ситуація між Україною і Росією торкнулася вашої родини, тому що ти українка, чоловік росіянин. Як спілкуєшся з родичами з Росії, тому що ну як мінімум твоя свекруха живе у Санкт Петербурзі, і як ви родині узгодили цю ситуацію? Ти Знаєш, Катюш, на самом деле, я вважаю, що всій цій ситуації грає исключительно чоловічний фактор. Но... Когда в семье царит любовь, когда между родственниками царит взаимоуважение, взаимопонимание, любовь взаимная, они сделают все возможное, чтобы не возникло конфликта. Родственники Миши, многие нас поддерживают и с Украиной и переживают за нее. Поэтому как хорошо, что родственники с российской стороны, даже мои хорошие знакомые и даже люди, которых я плохо знаю, но я вот когда бывала в Москве, они подходили, они извинялись, просили прощения, они давайте, давайте как-то сохранять отношения. Я могу сказать, что только любовь этих людей ведет, потому что нами все, сейчас всецело овладевает э, агрессия, а это не выход из положения. Тебе торкнулась еще одна трагичная подія это загибель Кузьмы. Вы э, работали в «Останнему в его жизни шоу, которое щойно вышло на одном из украинских телеканалов. Дальше не, не, продолжать, потому что, честно говоря, уже сразу слезы наворачиваются. Мы с ним сошлись на одной теме, мистической. И он очень любит мистику, и я обожаю. И он говорит, вот ты посмотри вот эти фильмы, ты будешь в восторге. Он мне даже дал флешку с фильмами. К сожалению, я их пока не посмотрела, но в какой-то момент я написала песню. Я пишу на русском языке, как правило, а тут меня просто вдохновило что-то. Я не знаю, может быть, общение с ней. Написать именно на украинском языке. Я написала, вот я скоро ее буду записывать. И мне почему-то кажется, что это вот благодаря вот этому знакомству. Внутри какое-то подсознание, оно не хочет верить в это. Просто идет внутренний конфликт. Поэтому э, я периодически плакала и, и, и продолжала не понимать, почему это произошло. Хотя я знаю, что в жизни ничего случайно не бывает.